Дорогой друг, если ты когда-нибудь чувствовал, что твой разум затуманен бесконечным круговоротом мыслей, знай, ты не один. В нашем стремительном мире очень легко попасть в ловушку чрезмерных размышлений. Жизнь постоянно бросает нам вызовы, и порой кажется, что единственный выход – это погрузиться в омут своих переживаний и тревог. Мы прокручиваем в голове всевозможные сценарии, пытаясь предугадать будущее или переосмыслить прошлое. Но чем больше мы размышляем, тем сильнее запутываемся в лабиринте собственного сознания. Однако не стоит отчаиваться. Древняя мудрость стоицизма предлагает проверенные временем методы, которые помогут тебе обрести ясность и спокойствие ума. Стоики верили, что истинное счастье и душевный покой зависят не от внешних обстоятельств, а от нашего восприятия и отношения к происходящему. Они разработали целый арсенал практик, направленных на укрощение бурных потоков мыслей и достижение невозмутимости духа. Позволь поделиться с тобой 10 проверенными способами усмирить ментальные бури и вернуть контроль над своим внутренним миром. Эти техники, опирающиеся на вечную мудрость стоицизма, помогут тебе трансформировать свой ум из неуправляемой стихии в надежного союзника на пути к душевной гармонии. Готов отправиться в это увлекательное путешествие самопознания? Тогда приготовься погрузиться в глубины своего сознания и открыть для себя новые горизонты внутренней свободы. Первый способ – стань сторонним наблюдателем своих мыслей. Первый шаг на пути к обузданию чрезмерных размышлений – это развитие осознанности. Представь, что твои мысли – это проплывающие мимо облака, а ты – безмятежное небо. Твоя задача – научиться наблюдать за этими облаками, не увлекаясь их содержанием и не позволяя им затмевать твою внутреннюю ясность. Практикуй медитацию осознанности ежедневно, даже если это всего лишь несколько минут. Сядь в тихом месте, закрой глаза и сосредоточься на своем дыхании. Когда в голове возникают мысли, а они неизбежно возникнут, просто отмечай их, не вовлекаясь в их сюжеты. Представляй, что они проплывают мимо, как облака по небу, и мягко возвращай свое внимание к дыханию. Поначалу это может показаться сложным, но с практикой ты научишься все легче отстраняться от потока сознания. Ты обнаружишь, что мысли – это не реальность, а лишь ментальные события, приходящие и уходящие. Это осознание подарит тебе чувство внутреннего спокойствия и поможет сохранять ясность ума даже в самых хаотичных ситуациях. Помни слова великого стоика Марка Аврелия. Искусство жизни больше напоминает искусство борьбы, чем танца. Оно требует готовности и стойкости и перед лицом неожиданного. Развивая в себе внутреннего наблюдателя, ты становишься опытным борцом, способным встретить любой вызов с невозмутимостью и мудростью. Второй способ – займи свой ум полезным делом. Когда мысли начинают кружиться в бесконечном водовороте, один из лучших способов вырваться из их плена – это переключить свое внимание на какое-нибудь увлекательное занятие. Будь то спорт, творчество, изучение нового навыка или общение с близкими, главное полностью погрузиться в процесс и отдаться ему со всей страстью. Займись тем, что по-настоящему захватывает тебя и требует полной концентрации. Возможно, ты давно мечтал освоить игру на музыкальном инструменте, выучить иностранный язык или начать заниматься йогой. Самое время претворить эти мечты в жизнь. Полное погружение в любимое дело не только доставит тебе искреннюю радость, но и поможет разорвать порочный круг чрезмерных размышлений. Когда ты всецело вовлечен в настоящий момент, твой ум освобождается от груза прошлого и тревог о будущем. Ты обретаешь ясность и спокойствие, черпая энергию и вдохновение из того, чем занимаешься. Каждый миг осознанного присутствия – это глоток свежего воздуха для твоего ума, увязшего в трясине бесплодных мыслей. Как говорил Сенека, мы должны устанавливать нашу жизнь так, будто мы ежеминутно проживаем ее до конца. Наполняя свои дни полезными и радостными занятиями, ты учишься жить полной жизнью здесь и сейчас, вместо того, чтобы растрачивать драгоценные мгновения,
на бесконечные размышления. Так что смело открывайся новому опыту, пробуй, исследуй, твори, и твой ум обретет долгожданный покой и ясность. Третий способ – прими текучесть и изменчивость жизни. Одна из главных причин, по которой мы попадаем в ловушку чрезмерных раздумий, это наше желание контролировать жизнь и избегать неопределенности. Мы цепляемся за иллюзию постоянства, боимся перемен и тщетно пытаемся предугадать будущее. Но правда в том, что все в этом мире приходящее, и радости, и печали. Единственная константа – это сама изменчивость бытия. Стоики глубоко осознавали этот факт и призывали принимать текучесть жизни с мудростью и смирением. Они понимали, что наши попытки контролировать неподвластное нам лишь порождают страдания и тревоги. Вместо этого они советовали развивать в себе гибкость ума и способность адаптироваться к переменам. Пойми, что твои беспокойные мысли – это лишь реакция на естественный ход вещей. Учись отпускать их, позволяя им свободно протекать сквозь тебя, не оставляя следа. Прими, что жизнь полна неожиданностей, и единственный способ обрести душевный покой – это научиться встречать их с открытым сердцем и ясным умом. Культивируй в себе внутреннюю стойкость перед лицом неопределенности. Развивай способность находить опору в себе, а не в зыбких обстоятельствах внешнего мира. Помни мудрые слова Эпиктета. Не ищи, чтобы все происходило так, как ты того хочешь, но желай, чтобы все происходило так, как оно происходит, и тогда поток твоей жизни будет безмятежным. Принимая изменчивость бытия, ты освобождаешься от бремени чрезмерных размышлений и обретаешь внутреннюю свободу. Ты учишься доверять потоку жизни и находить красоту в каждом ее повороте. И пусть волны перемен порой бывают высоки, ты всегда сможешь сохранять равновесие, опираясь на нерушимый фундамент своего духа. Четвертый способ стоической мудрости – заведи час тревог. Если ты из тех людей, чей ум постоянно атакуют тревожные мысли и беспокойство, этот совет специально для тебя. Вместо того, чтобы весь день бороться с назойливыми размышлениями, попробуй выделить для них специальное время, так называемый час тревог. Суть этой техники проста. Ты отводишь определенный промежуток времени каждый день, скажем, полчаса или час, чтобы целенаправленно подумать о своих страхах и заботах. В это время ты позволяешь себе полностью погрузиться в свои переживания, исследовать их, записывать мысли и даже искать возможные решения. Однако в остальное время дня ты стараешься не зацикливаться на тревожных размышлениях, мягко возвращая свое внимание к текущим делам и занятиям. Этот простой прием удивительно эффективен. Он помогает рассортировать мысли по полочкам и не позволяет им беспорядочно блуждать в твоей голове весь день. Ты как будто говоришь своему беспокойному уму: сейчас не время для тревог, у них есть свой час в расписании. И удивительно, но ум действительно начинает подчиняться этой установке. Час тревог дает тебе возможность конструктивно анализировать свои переживания, не позволяя им захватывать контроль над твоей жизнью. Ты учишься отделять зерна от плевел и фокусироваться на том, что действительно важно. А самое главное, ты обретаешь бесценное чувство контроля над своими мыслями и эмоциями. Как говорил Марк Аврелий, большая часть из того, что мы говорим и делаем, не так уж необходима. Если ты сможешь избавиться от них, у тебя появится больше времени и покоя. Практикуя час тревог, ты постепенно избавляешься от ненужного ментального балласта и освобождаешь пространство для того, что наполняет твою жизнь смыслом и радостью. Так что смело внедряй эту технику в свою повседневность и наблюдай, как твой ум становится все более ясным и сфокусированным. И помни, даже самые темные тучи рассеиваются, когда ты даешь себе время и пространство, чтобы встретиться с ними лицом к лицу. Пятый способ – разбивать большое на малое. Когда мы сталкиваемся с масштабной и сложной задачей, наш ум часто впадает в ступор, не зная, с чего начать. Мы начинаем судорожно прокручивать в голове всевозможные сценарии, пытаясь охватить мысленным взором всю громаду проблемы. Неудивительно, что от этого лишь нарастает тревога и ощущение беспомощности.
Но есть один проверенный способ справиться с пугающими и громоздкими задачами. Секрет в том, чтобы разбить их на небольшие, обозримые и выполнимые шаги. Как гласит мудрая поговорка, путешествие в 1000 миль начинается с одного шага. Вместо того, чтобы пытаться мысленно объять необъятное, сосредоточься на первом конкретном действии, которое приблизит тебя к цели. Применяя этот подход на практике, ты обнаружишь, что даже самые внушительные вызовы становятся вполне преодолимыми. Каждое маленькое действие приближает тебя к заветной цели и укрепляет твою веру в себя. Ты учишься фокусироваться на настоящем моменте и доверять процессу, вместо того, чтобы терзаться мыслями о будущем. Как говорил Сенека, все великое совершается не сразу. Постепенность и терпение – вот ключи к преодолению любых трудностей. Разбивая большие задачи на части, ты даешь своему уму передышку от чрезмерных размышлений и тревог. Ты обретаешь ясность и уверенность, двигаясь вперед шаг за шагом. Так что в следующий раз, когда ты столкнешься с чем-то огромным и пугающим, помни, ты можешь преодолеть это по частям. Сосредоточься на ближайшем маленьком шаге и действуй без колебаний. 6-й способ – благодари жизнь за маленькие радости. В круговерти повседневных забот и тревог мы часто забываем замечать и ценить те маленькие чудеса, которые наполняют нашу жизнь светом и теплом. Мы принимаем их как должное, гонясь за призрачными целями и придавая слишком много значения своим проблемам. Но что, если бы мы научились сознательно культивировать в себе чувство благодарности за простые радости бытия? Попробуй каждый день находить как минимум 3 вещи, за которые ты искренне благодарен жизни. Это могут быть совсем незаметные, обыденные моменты, ласковое солнце на твоем лице, искренняя улыбка близкого человека, вкусная еда на столе, интересная книга или беззаботный детский смех. Фокусируясь на этих проявлениях красоты и добра, ты постепенно меняешь настройки своего ума в сторону позитива и умиротворения. Ежедневная практика благодарности удивительным образом преображает наше восприятие реальности. Она словно снимает пелену с наших глаз, позволяя увидеть, как много у нас уже есть. Жизнь предстает не как полоса препятствий, а как череда маленьких чудес, ежеминутно напоминающих нам о своей щедрости. Как писал Марк Аврелий, когда ты пробуждаешься утром, подумай о том, какая привилегия – быть живым, дышать, думать, наслаждаться, любить. Культивируя благодарность, ты наполняешь свою жизнь смыслом и радостью, независимо от внешних обстоятельств. Ты обретаешь иммунитет к чрезмерным размышлениям и тревогам, черпая силы в осознании того, как много у тебя уже есть. Итак, начни прямо сейчас, оглянись вокруг и найди 3 вещи, за которые ты можешь сказать «жизни спасибо». И продолжай эту практику изо дня в день, наблюдая, как твое сердце наполняется теплом и покоем. Помни слова Эпиктета: «Тот, у кого есть чувство благодарности, никогда не будет несчастен». Так что вперед к счастью и безмятежности. 7. Фокусируйся на своих усилиях, а не на результатах. Одна из главных ловушек, в которые нас заманивает ум, это одержимость результатами наших действий. Мы ставим перед собой цели и строим грандиозные планы, а потом изводим себя мыслями о том, что будет, если что-то пойдет не так. Мы тревожимся о будущем, которое не в нашей власти, и терзаемся чувством вины за прошлые ошибки. Неудивительно, что в таком состоянии трудно сохранять ясность ума и душевное равновесие. Но что если бы мы научились фокусироваться не на результатах, а на самом процессе? Что если бы мы перенесли свое внимание с конечной цели на качество наших усилий в настоящем моменте? Именно такой подход предлагает нам мудрость стоицизма. Стоики призывали делать все от нас зависящее и при этом принимать исход событий с миром и смирением. Они понимали, что единственное, что мы можем контролировать, это наши собственные поступки и намерения. Все остальное, будь то реакции других людей, внешние обстоятельства или конечный результат, находится за пределами нашей власти. Представь, что ты вложил всю свою энергию и страсть
в какой-то проект или начинание. Ты сделал все, что мог, с полной отдачей и искренностью. Но в конце концов результат оказался не таким, как ты ожидал. Если ты пойман в ловушку привязанности к конкретному исходу, то неизбежно испытаешь разочарование, гнев или уныние. Однако, если ты научишься ценить сам процесс и качество своих усилий, то сможешь сохранять внутренний покой, даже перед лицом неудачи. Стремись к совершенству в своих действиях, но будь готов принять любой поворот судьбы с мудростью и смирением. Как говорил Эпиктет, «Сделай все, что в твоих силах, а остальное предоставь Богу». Когда ты перестанешь судить себя по результатам и начнешь ценить свои искренние усилия, ты освободишься от бремени чрезмерных переживаний. Твои действия станут выражением твоего характера и ценностей, а не просто средством достижения внешних целей. Так что в следующий раз, когда ты поймаешь себя на мысленной жвачке о будущих успехах или провалах, вспомни: твое дело — сеять семена, а урожай пусть собирает жизнь. Фокусируйся на своих усилиях, и пусть результаты заботятся о себе сами. И тогда даже самые бурные волны перемен не смогут поколебать твоего внутреннего стержня. 8 способ. Закаляй свой дух через добровольный дискомфорт. Наш ум, избалованный комфортом и предсказуемостью, часто становится рабом собственных страхов и тревог. Мы цепляемся за знакомое и безопасное, боясь встретиться лицом к лицу с вызовами и неопределенностью жизни. Любые трудности выбивают нас из колеи и порождают бесконечный поток беспокойных мыслей. Но что, если бы мы могли натренировать свой дух так, чтобы он стал сильным и несгибаемым перед превратностями судьбы? Стоики знали секрет такой внутренней трансформации. Они призывали сознательно практиковать добровольный дискомфорт, то есть намеренно ставить себя в ситуации, которые бросают вызов нашей зоне комфорта. Это может быть что угодно, от холодного душа по утрам и отказа от любимых лакомств до изучения нового навыка или публичного выступления. Суть в том, чтобы регулярно, пусть и понемногу, расширять границы своей выносливости и адаптивности. Представь себя древним воином, который каждый день закаляет свое тело и дух через строгие тренировки и испытания. Он не прячется от трудностей, а смело встречает их лицом к лицу, зная, что именно в борьбе куется его сила и стойкость. Так и ты, сознательно преодолевая мелкие неудобства и страхи, учишься сохранять невозмутимость перед лицом жизненных бурь. Как говорил Сенека, величайшее средство против гнева – отсрочка. Потребуй от своего гнева сначала замедлиться, а потом прекратиться. То же самое можно сказать и о тревоге, и о любых других деструктивных эмоциях. Когда ты намеренно тренируешь свою способность терпеть дискомфорт, ты обретаешь власть над собственными реакциями. Ты больше не позволяешь внешним обстоятельствам выбивать тебя из равновесия, потому что знаешь, твой дух сильнее любых невзгод. Так что не бойся выходить из зоны комфорта и бросать себе маленькие вызовы каждый день. Пусть это будет твоей ежедневной духовной практикой, твоим способом закалять сталь своего характера. И тогда, когда жизнь неизбежно подбросит тебе очередное испытание, ты встретишь его с мужеством и ясностью ума истинного стоика. 9 способ. Помни о быстротечности жизни. В круговерте повседневных дел и забот мы часто теряем из виду самую главную истину о том, что наше время на этой земле ограничено и бесценно. Мы строим долгосрочные планы, откладываем свои мечты на потом и тратим драгоценные дни на пустые тревоги и сожаления. Нам кажется, что жизнь будет длиться вечно, и мы успеем сделать все, что хотели, но стоики призывают нас помнить о хрупкости и быстротечности нашего существования. Не для того, чтобы впасть в уныние, а чтобы научиться дорожить каждым мгновением. Марк Аврелий писал в своих размышлениях: «Ты можешь уйти из жизни прямо сейчас. Поступай соответственно, говори и думай так, будь готов покинуть жизнь». Это не призыв к пессимизму или безрассудству, а напоминание о том, что наше время здесь и сейчас – это все, что у нас есть наверняка.
Осознание конечности бытия может стать мощным стимулом к тому, чтобы жить полной жизнью, следовать своему предназначению и не тратить драгоценную энергию на бессмысленные терзания. Практикуй размышления об быстротечности жизни как своего рода медитацию. Задавай себе вопросы. Будет ли это иметь значение через год, 5, 10 лет? Стоят ли мои нынешние тревоги того, чтобы лишать себя радости жизни? Как бы я хотел провести этот день, если бы он был последним? Такие вопросы помогают обрести ясность и расставить приоритеты, отсеивая мелкие и надуманные проблемы. Стоики часто практиковали мысленные упражнения, представляя себе собственную смерть или потерю всего, что им дорого. Это не мрачное саморазрушение, а способ культивировать непривязанность и ценить то, что мы имеем, пока оно у нас есть. Ведь когда мы по-настоящему осознаем хрупкость и мимолетность жизни, мы учимся дорожить каждым ее даром, от простых человеческих радостей до возможности творить добро и оставить след в этом мире. Так что в следующий раз, когда ты поймаешь себя на бесконечном прокручивании тревожных мыслей, вспомни о скоротечности своего земного пути. Спроси себя, действительно ли эти переживания достойны моего бесценного времени и внимания. Может быть, лучше потратить эту энергию на то, чтобы жить здесь и сейчас, любить, творить и оставлять за собой светлый след? Пусть твое осознание хрупкости жизни станет не источником страха, а маяком, освещающим путь к осмысленности и безмятежности духа. 10-й способ. Ищи совета у мудрых. Когда мы сталкиваемся с проблемами и сложными решениями, легко почувствовать себя одинокими и потерянными. Наш ум мечется в поисках выхода, но часто находит лишь новые тупики. Но стоики напоминают нам о силе человеческой мудрости и сопереживания. Марк Аврелий советовал не стесняться просить помощи у других. Каждый из нас имеет опыт преодоления трудностей, которым можно делиться. Обращаясь за советом, мы открываем новые перспективы и обретаем поддержку. Делись своими тревогами с близкими, наставниками, друзьями. В их словах ты можешь найти мудрость, которая укажет верный путь и развеет тьму на сердце. Мудрость можно найти и в великих книгах, биографиях выдающихся личностей, духовных традициях. Впитывай ее и применяй в своей жизни, как говорил Сенека. Никогда не поздно спросить себя, что сделали бы на моем месте древние мудрецы. Пусть их прозрения освещают твой путь подобно путеводному маяку. Дорогой друг, вот мы и подошли к концу нашего путешествия по лабиринтам стоической мудрости. Надеюсь, эти 10 практик станут для тебя надежными инструментами в борьбе с чрезмерными размышлениями и тревогами. Помни, что путь к ясности ума и безмятежности духа – это путь постоянной внутренней работы, ежедневного применения этих принципов в своей жизни. Не жди, что перемены произойдут в одночасье. Нашему уму нужно время, чтобы усвоить новые привычки и отпустить старые шаблоны. Будь терпелив и сострадателен к себе. Празднуй каждый маленький успех и учись на своих ошибках. И если вдруг ты споткнешься и упадешь, не вини себя, а с улыбкой поднимайся и иди дальше. Ведь главное – это твоя решимость продолжать путь, несмотря ни на что. Если эти советы и практики отозвались в твоем сердце, поставь, пожалуйста, лайк под этим видео. Твоя поддержка очень много значит для меня и вдохновляет делиться с тобой все новыми и новыми гранями вечной мудрости. Если ты еще не подписан на канал «Мудрость стоицизма», сделай это прямо сейчас, чтобы не пропустить новые видео, которые я готовлю для тебя с любовью и заботой. А в комментариях расскажи, какая из этих 10 практик показалась тебе наиболее ценной и применимой в твоей жизни. Может быть, у тебя уже есть опыт использования некоторых из них. Поделись своими мыслями и историями. Давай вместе создавать пространство взаимной поддержки и обмена мудростью. Пусть стоическая мудрость ведет тебя, а сила духа никогда не иссякает. Я верю в тебя. До новых встреч!